Кипит и переливается всеми красками бурный эстонский карнавал. Правда, особенных красок нет. Или их полное смешение дает одну так называемую фузу, то есть грязь. Кипение тоже происходит в абсолютно застывшей форме. Горячие эстонские парни, или то, что находится под этими неподвижными масками и застывшими в готические складки карнавальными костюмами, не проявляет никакой тенденции к перемещению в пространстве и времени. Но, несмотря на это, что-то все время происходит. Маски, у которых, естественно, не меняется ни одна черта, принимают попеременно то блудливое, то экстатически религиозное, то бессмысленно веселящееся выражение. Технология этих метаморфоз абсолютно необъяснима. Но карнавал кипит, оставляя далеко позади все венецианские, бразильские и прочие. Кипит так, как тем и не снилось в самых кошмарных снах. Между ног карнавалящихся снуют какие-то зверьки, похожие на крупных крыс, на раскрашенные под кошек, выхухолей и росомах. Над всем этим гигантские колеса с черпаками периодически изливают на толпу какую-то бурую жидкость. В небе, если этим словом можно определить плотную серую пелену, накрывающую празднество, ряд за рядом возникают четкие строки разных смет, рекомендаций и постановлений. Но все окрашено каким-то сдержанным юмором, который должен читаться между строк, если поднять голову. Но головы не поднимаются. Маски этого не позволяют сделать, упираясь краями в грудь и плечи масконосителей. Кипит эстонский или какой-то еще карнавал, и небо становится и сине-черным. Это наступает утро, повеселились до утра. Но карнавал предусмотрен еще на много-много дней и ночей. Об этом гласит возникшая на небе абсолютно белая надпись. Стерильно белая, по латыни, и напоминающая рецепт какого-то лекарства.